Командный интерфейс – это основное средство навигации пользователя по функциональности конфигурации. Формирование командного интерфейса выполняется платформой автоматически в зависимости от прав пользователя, видимости команд по ролям, функциональных опций приложения и настроек самого пользователя. Командный интерфейс позволяет в каждом отдельном окне приложения, основном или вспомогательном, решать конкретную задачу. В основном окне приложения на панели разделов представлена вся структура прикладного решения и рабочий стол. Вспомогательное окно предназначено для работы с объектами информационной базы, например, документами или элементами справочников, построения отчетов и выполнения обработок данных. Большую часть в окне программы занимает рабочий стол. Рабочий стол – это стандартный раздел программы, содержащий часто используемые объекты конфигурации. Этот раздел автоматически активируется при запуске конфигурации. На рабочем столе расположен журнал «Все документы», в котором в хронологическом порядке собраны документы всех видов. Можно работать с документами в общем журнале «Все документы», а можно открывать журналы или списки документов определенного вида в других разделах программы. Журнал «Все документы» содержит командную панель работы с документами, а также панель быстрого отбора. В полях «Организация», «Сотрудник», «Подразделение», «Источник доходов» выбираются значения, по которым следует отсортировать документы в журнале. Если в журнал необходимо вывести документы нужной организации, то в поле «Организация» следует выбрать нужную организацию. Например, нажимаем на кнопку выбора и выбираем организацию «Сервис». У нас отсортировались документы по организации «Сервис». Если при этом в поле «Подразделение» выбрать нужное подразделение, нажимаем кнопку выбора и выбираем, например, «Администрация», то в журнале будут показаны документы для выбранных организаций и подразделения. Щелчком по кнопке с крестиком значение для отбора удаляется. В поле «Организация» нажимаем крестик, удаляем «Сервис». И в поле «Подразделение» нажимаем крестик, удаляем выбор «Администрация». Если в журнале необходимо отобразить документы по одному сотруднику, то в поле «Сотрудник» нужно нажать кнопку выбора, нажимаем кнопку выбора, откроется справочник «Сотрудники» и выбрать сотрудника из справочника, например, сотрудник Кузнецова. В нашем журнале «Все документы» вывелись документы для сотрудника Кузнецовой. На рабочем столе расположен справочник «Сотрудники», с которым часто приходится иметь дело в программе, поэтому он выведен на рабочий стол. Панель разделов находится в верхней части основного окна. Она состоит из линейки разделов, которые представлены в виде больших пиктограмм с надписями, обозначающими названия разделов. Линейка разделов может быть также отображена в виде пиктограмм без надписей или в виде надписей без пиктограмм. В программе, в зависимости от настроек пользователя, могут присутствовать следующие разделы: рабочий стол, кадры, расчет зарплаты, налоги, удержание и выплаты, отчетность, расчеты по судам и дивидендам, справочники и классификаторы, предприятия, настройки учета и администрирование. Список разделов и состав объектов, входящих в них, может быть изменен по мере развития конфигурации. При активации разделов выбираем, например, раздел «Кадры». Вся его функциональность представляется в виде команд в двух панелях – панели навигации и панели действий. Панель навигации содержит своеобразное оглавление раздела. В ней содержатся навигационные команды, которые позволяют перемещаться к объектам раздела. Как правило, это команды перехода к каким-либо спискам документов или справочникам. При вызове такой команды соответствующий ей список отображается в рабочей области основного окна. Если мы выберем команду «Сотрудники», то в рабочей области у нас отобразится справочник «Сотрудники». Команды на панели навигации, как правило, расположены в трех стандартных группах. Первая группа важная, ее название не отображается, но команды этой группы выделены жирным шрифтом. Здесь находятся команды перехода к информации, которые используются наиболее часто в данном разделе. Это команды «Схема работы с подсистемой», «Кадровые документы» и «Сотрудники». Вторая группа обычная.
Эта группа также не имеет заголовка, ее команды отображаются обычным шрифтом. Это команда «Прием на работу», «Замещение», «Изменение ставок» и так далее, подобные команды. Третья группа команд «Смотри также». Команды этой группы предваряются заголовком «Смотри также» и не являются обязательными в данном разделе. Команды в панели навигации, как правило, расположены в группах. Название группы выделено альтернативным цветом. Щелкнув мышью по названию группы, можно свернуть или развернуть список команд на панели навигации. Если команд на панели навигации много и они используются нечасто, то этот список можно свернуть. Например, мы можем свернуть «Прочие», «Справочники», «Кадровые приказы».